Здравствуйте, дорогие подписчики! Сегодня хотела показать вам очередную свою посылку с iHerb. Получила посылку буквально позавчера. Вот, хотела показать вам, что я тут такое заказала. Так, показываем, что же было в этом моем заказе. Первое, это заказала для взрослых вот такой витамин D3. Здесь идет 110 таблеток, здесь идет 25 миллиграмм витамина D3. Заказала его, в принципе, потому что он был по акционной цене. Там вообще стоил сущие копейки, поэтому вот решила его взять. В принципе, витамин D, он не будет лишним. Да и срок здесь хороший. Если не в этом, то в следующем году может быть пригодится в осенне-зимний период. Так, далее, что заказала? Заказала вот такие вот пробиотики. Это детские, от 2 до 12 лет. Здесь идет всего лишь 30 таблеток. Это они идут со вишневым вкусом. Вот такая вот баночка, здесь вот такие вот таблетки. Очень хорошие отзывы именно о этих пребиотиках, очень хороший состав, поэтому очень их рекомендуют и советуют. Будем пробовать, купила своим деткам, попробуем, расскажу потом отзыв свой. Так, двигаемся дальше. Заказала вот такой вот сироп. Эта фирма заказывала детские мультивитамины, но по вкусу они были такие очень сильно концентрированные, что ребенок у меня их не стал пить. Но отзывы о этом сиропе были очень хорошие, поэтому решила попробовать. Такой вот натуральный сироп, это идет от кашля и мокроты. Очень хороший состав у этого сиропа. Здесь идет и витамины, идет витамин С, цинк. Также идет экстракт мха, которые, как бы всем известно, в многих наших, да, лекарственных препаратах есть в составе, но здесь он в натуральной форме. Также здесь идет экстракт грейпфрутовых косточек и непосредственно вот этот вот темный мед, который является очень таким хорошим средством при кашле. Ну и другие еще некоторые составляющие, которых вы можете сможете изучить их подробнее на сайте. Заказала с вишневым вкусом, потому как побоялась, что вдруг опять вкус будет слишком такой неприятный, чтобы дети, если что, вдруг смогли его пить. Потом тоже позже оставлю вам отзыв о этом сиропе. Надеюсь, он нам не пригодится. Так, что еще заказала? Заказала Артему, это Артемке заказала вот такой вот именно бустер от Animal Parrot. Это идет, так скажем, стимуляция иммунной системы детская. Здесь идет очень большой, хороший состав. Здесь идет, помимо витаминов, здесь также идет еще разные добавлены и лактобактерии. К нам уже здесь присоединился Артем на видео. Значит, вот такой вот именно бустер. Кому очень интересно, прочитайте на сайте, там более подробно указан будет весь состав. Здесь идет 90 таблеточек, они сделаны в форме зверюшек. Вкус достаточно нормальный, такой приятный ягодный вкус. В принципе, ребенок нормально пьет их спокойно, то есть как бы можно. Сахара здесь очень маленький состав, поэтому, в принципе, спокойно. Подходит для детей, насколько я помню, по-моему, от 4 лет. Да, вот. Даже будем пробовать. Так, что у нас там дальше? Дальше Артем дает нам вот такую вот баночку. Это такие красящие таблетки. Это я заказала детям для игр, для баловства в ванной комнате. Здесь идет 60 таблеток. Артем, получится у тебя их открыть? Это делает Крайола. Там, по-моему, таблетки, если не память не изменяет, желтого, красного и синего цвета. Открыть сможешь, нет? Не получится? А там покрутить так нужно. Не? Ну ладно. О, получилось. Вот, Артем мне помог, спасибо большое. Здесь вот такая вот баночка, и здесь вот такие вот таблетки, которые очень прикольно растворяются в воде, как шипучки такие, и красят воду в цвет, который, в принципе, какого цвета таблетка, такого цвета вода. Здесь вот указано еще, как можно их скрещивать между собой, какие цвета будут получаться. Детям очень понравилось. Артем, понравились тебе такие штучки, да? Так, что у нас дальше? Вот это. А это я уже показывала, давай дальше. Давай дальше. Мама. Да. Так, решила я попробовать такую гомеопатию. Не могу сказать, что я в нее сильно верю, но вот стало интересно попробовать. Вот такие вот таблетки, это идет при первых признаках простуды, при чихании и насморке. 125 штук, здесь очень маленькие такие таблеточки для детей от 2 до 12 лет. Вот это. Хорошо, сейчас. Вот, состав здесь такой, здесь специфические названия, которые, если интересно, прочитаете на сайте. Тоже будем, надеюсь, что они нам не пригодятся, лучше их выбросим потом, правильно?
Надеюсь, что болеть не будем, они нам не пригодятся. Да? Держи. Так, ну и последнее средство, которое у нас осталось. Дай сам. Хорошо, давай сам. Это обязательное условие. Да, Артем? Вот такое вот средство, это в капельках от Nutrabio. Children's Cold Flu. Значит, это тоже гомеопатия, такие гомеопатические капли при простуде, при температуре, при вирусных инфекциях. Здесь указана определенная схема, как принимать, по сколько капель, с какой продолжительностью. Тоже надеюсь, что не пригодятся, но пускай будет. Читала очень хорошие отзывы об этом средстве, что чуть ли там не за один день ребенок вообще прям супер себя чувствует. Вот такой вот был мой заказ iHerb. Кому интересно, я ссылочки на все эти продукты оставлю под видео. Также оставлю свой промокод на скидку. Спасибо всем за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и пишите комментарии. Всем пока! Всем пока.